вот привез такие два сувенира, и у тебя сейчас есть выбор. Он не столь судьбоносный, это уже как бы постфактум, очень надеемся, да, но вот у тебя есть выбор. Какой ты возьмешь из этих вот? Ну, так как я ведущий сегодня, понимаешь, я должен какую-то делать программу более-менее интересную. Я и так уже, ты такой красивый, а я, чтобы быть хотя бы чуть-чуть умным, я вот очки даже надел, чтобы как-то уравновесить все. Вот. Ты знаешь, я все-таки считаю, что Трамп еще поборется, поэтому дай мне его. Вау, давай. И он просто побольше, да? Это компенсация, да, такая? Но он и побольше, в случае чего, ты знаешь, им можно, я не знаю, из него можно сделать вешалку, как тебе еще сказать, можно придавить таракана. Да, вредных насекомых, прекрасно. Да, вот тут Трамп с Байденом вместе. Вот Ты они очень надеешься, тут, что да? эта история будет. Это люди, которые, наверное, меньше всего в жизни хотели быть вместе, когда бы то ни было и где бы то ни было. Но судьба свела, это здесь... Товарищи по несчастью. Ну, И да. на самом деле парадокс, понимаешь, это о многом говорит. То, что ты сказал, за этим можно несколько томов написать, разложить динамику того, как пришел к власти Трамп. И это человек, который, его вице-президент Майк Пенс, это был ультра-архи-консервативный протестант. Пенс, да, губернатор штата Индиана, очень консервативного. То есть это закрыли тыл абсолютно безбожного Трампа. Трампа в смысле безбожного с точки зрения верующих в прямом людей. смысле Многоженца, не раз прибегавшего к услугам женщин легкого поведения. И это только что известно про женщин. Актрис, да, как бы, да, пользующихся услугами, ну, в разных странах, в том числе и в России, возможно. То есть, и вот это такая вот, из него вылепили спасителя консервативной Америки, да? С помощью Пенса. С помощью Пенса именно. Они обелили этот имидж в буквальном смысле, учитывая, насколько Один Пенс, и все, и нормально, да? И нормально, как бы, да. А как такого кобеля я не уверен, что Пенсу нормально. Когда он перестанет перед своим Богом, как он это оправдает, да, этот выбор. Не будем трогать Бога господина Пенса. Он у него есть свой какой-то там, наверное, вот, безусловно. Но скажи мне, как вот такое бывает? Вот как, есть такая поговорка, да, я вот ничего русского не люблю, но некоторые поговорки, они тоже воровные, наверняка откуда-то переведенные, но вот есть поговорка хорошая. Черного кобеля не отмоешь до бела. Вот как так кандидатам и президентам, по крайней мере, на один срок, от именно консервативной Америки, да, ну, видишь по карте штатов, да, вот работяги, такая old, такая, да, стал, казалось бы, одна из самых верующих стран мира, одна из самых христианских, там мусульман там 0,5%, да, они все в той или иной степени христиане-протестанты, да, и протестанты, они очень набожные, они такие, значит, там, церковь, вот все, ну, все дела. Ну, да? 2-3 раза в неделю. И как такого раздолбая, да хоть 8 пенсов поставь. Он же просто нарушал все заповеди с утра до вечера. Мне кажется, все по счету, ну, может, он не убивал там единственных людей. Но все остальные заповеди он нарушал каждый день. Как он стал любимцем этой Америки? Одноэтажный. Ну, в крике твоей души я чувствую... Как бы, нет крика, я очень удивлен. Риторичность вопроса. Ты не ответил на него, да? Но этот вопрос твой, он остается... Нет, ты объясни. Ты в Америке жил. Ты же, я тебя не просто так пригласил, да? Ты же не по телевизору все Америку хорошо видел. видны, уже знаешь, со боковым зрением, да? То есть мы видим, и мы можем анализировать действительно, понимать некоторые тенденции. Это протестный голос той части Америки, которая почувствовала себя отставшей от поезда, да? То есть это Северная Америка, при Обаме. Этот процесс начинался еще при Клинтоне. То есть автоматизация, глобализация производства, да, офшорные зоны и так далее, экспорт. Это такой бунт луддитов, да, когда вот ткацкие станки появились, да, в Англии был бунт просто. Да. Не, ну как бы это вехи. Ментальный до этого мы говорим индустриальная революция, печатная революция, да, вехи. А это какая? Ну это технологическая революция, информационная. Ну и что ж, ты, может, еще хочешь сказать, что половина Америки осталась где-то в стране, в самой развитой стране мира, оказалась вне эволюции какой-то? Они почувствовали себя культурно на этом даже уровне. Опять-таки, не хлебом единым, правильно? Всегда тон вообще культурно-политическо-социального дискурса в Америке задавали берега. То есть западное побережье — это Голливуд, это сейчас, конечно же, Силиконовая долина Сан-Франциско, это все гиганты, Facebook они и так тянули далее. прогресс. А восточное побережье — это финансовый центр и культурный Нью-Йорк, Вашингтон, Филадельфия, Бостон, все эти университеты, медиа, все. И
там точечки, допустим, там немножечко Остин, там немножечко Даллас, немножечко Чикаго. Это где университеты. Да, и поэтому эти люди, это Красная Америка массивная, это люди, которые чувствуют, что они стали менее релевантными. То есть это они фундаторы этой А их страны. раздражило то, что Обама... White Anglo-Saxon Protestant, белый англосаксонский протестант. Я понял. Они видят тоже это нашествие элит, которые не похожи на них. Они видят эту коалицию веселки, Rainbow Coalition. То есть говори нормально, людей да. всех цветов радуги. По-человечески говори. Они этот мультикультурализм не хотят воспринимать, как это точно так же происходит во Франции, точно так же происходит в Великобритании, в Германии отчасти. То есть это болезнь сейчас всего то есть ты западного утверждаешь, мира. давай так короткими вопросами чуть уточню. Трамп, безусловный аморал. Да. И он не скрывал, что он и лгал, и обманул, когда шел на выборы. То есть он не говорил «я святой», когда я в 16 году шел на выборы. Правда? Да, добавлю, потому что просто немножко сейчас немножко вклинился, я понимаю, да, это действительно очень Я хочу долгая понять, история. ты просто там жил, что-то знаешь. Но Трамп все-таки обложился грамотными пиарщиками, которые на тот момент смогли продать эту историю. То есть человек, который олигарх, миллиардер, да, и мошенник, он смог придать себя в виде, показать себя в виде защитника вот этого работяги, этого реднека, так называемого, трудящегося в поле, там, фермера в Алабаме там, или в Оклахоме. От вот этих нахлебников, и сказать, что вот мы, вот, да? мы сейчас делаем стену с Мексикой, перестанут ездить мексикосы, потому что они насилуют наших женщин. Очень похоже на программу Алексея Навального. Он, правда, никакие выборы не попал, но он также говорил про жителей Средней Азии, Грузии. Там, вот ну вот, на самом деле много параллелей. И тарифы с Китаем, тарифы повально, Make America Great Again. Я возвращаю все это производство к нам, и мы возвращаем наше былое величие и так далее. Скажи, пожалуйста, и что эта Америка... тема продалась. И тему этому связал, ты помнишь, Стивен Беннон. Его Что пиар? Америка так обеднела к тому времени, как он пришел к выборам? А что, Америка бедствовала, что Я же тебе уже сказал, что, опять-таки... Или это ментальное скорее Во-первых, было? штат, допустим, Миссисипи официально много лет уже самый бедный штат в Америке. Рядом с ним Алабама не намного лучше. Западная Вирджиния не намного лучше. Это еще и более депрессивные штаты. Это депрессивные штаты, да, где действительно поумирали так называемые вот эти вот в каждом американском городочке есть или Бродвей, или Мейн-стрит, да. Эти Мейн-стрит, где классические, вот вы знаете, с американских фильмов, да, такая улица, тут такие ковбои, тут стойла, тут какие-то сувенирные магазинчики и так далее. Вот это все опустело. Вот это вот small town America. Разочарование, да. И еще бизнес ушел, молодежи ходит. Это отток из rural в urban. Еще один вопрос. Это не расизм? Он тоже он повсеместный и повсеместный. Это не расизм? Ну, расизм, опять-таки, не совсем. Знаешь почему? Потому что очень интересный феномен тех, которые голосовали в ключевых штатах, так называемых key states, которые решают судьбу выборов. Это Мичиган, Висконсин. Именно там, в этих штатах, те, кто проголосовали в 2008 году за Обаму, первого афроамериканского и пока единственного афроамериканского президента, проголосовали, развернулись за Трампа. Но вообще, знаешь, я тоже вот стереотипы ломаются иногда. Оказывается, за Трампа достаточно много темнокожих американцев голосовало. Причем последнюю минуту он очень хорошо поднялся среди них. Вот перед этим. И среди латинос, то есть американцев латиноамериканского происхождения, это штат Флорида, штат Техас, которые консерваторы, многие из них консервативные католики. Те, кто в Южной Флориде, это кубинские американцы, которые мне нравится то, что демократы при демократах возобновили отношения виноват? с Фиделем Кастро. Я понял, виноват? Очень много special interest. Обама виноват? Ой, вот как, знаешь, как Ющенко в Януковиче. Нет, у меня есть к нему конкретные претензии. Потому что он левак. Нет, не только. Он, понимаешь, каждый человек живет вот для какого-то события, да? В период его жизни происходит какое-то событие. Кто-то говорит, там, дай мне глоток воды. Да, вот человек дает, он для этого жил, да? Обама, к сожалению, на мой взгляд, подумал, что главное событие в его жизни произошло, когда он принял присягу президента. Потому что он стал первым темнокожим, я вошел в историю, все. Дальше мы тут, вот я отдыхаю. Про Канаю, это какой-то еще о нарциссах? Он нарцисс? Нарциссизм, да. Еще ему дали Нобелевскую премию на входе. И, в общем, мечта удалась. Крайне и потом, мягко кажучи, непонятное решение. Потом чувак расслабился.
как бы, понимаешь, а потом и в этот момент, значит, как вратарь, не который, забывай, что подожди, вратарь отражает пенальти. У него адреналин был, потом у него, как это называется, кайф, гормон, да, что и в этот момент его ловит на какой-то случайной дурацкой ошибке с углового, кто-то там пнул, и у него вот между ног пролетело, забывай, да? что все-таки мы, давай все-таки разложим немножечко на... Я договорю свою мысль про бабу, замолчу. Да. Вот. И вот он правил, особенно второй срок, на кайфе таком. Да, у него все вроде как получалось. И тут пришел дядечка Путин, такой, знаешь, сермяжный ФСБшник, такой, да, который сказал: так, чувак, убирай свои компьютеры. Он в прямом смысле слова компьютера не видно. Сейчас мы будем с тобой тут разговаривать по-настоящему. Положил на стол кастет, понимаешь? И хапнул Крым. И Обама просто перед ним оказался немым и таким: дядя, а что, так можно? А можно. И Путин вернул мир как раз туда, где свое место нашел Дональд Трамп. Опять-таки, смотри, если у нас есть разные измерения, ты все равно смотришь это с точки зрения международной составляющей. А значит, все равно это как-то связано. Хотя, казалось бы, не связано. Не связано, да. Но если мы посмотрим даже на последующие годы Трампа после этого судьбоносного решения или отсутствия решения, что привело к Крыму, кстати, это теза Трампа, что не по Крыму и по Украине прошелся Путин. Он как бы даже немножко злорадствовал. Из-за мягкотелости Тут вот это моего предшественника. единственное, с чем я не спорил у Трампа, это с этой фразой. Это, кстати, был мой вопрос, но подожди. А еще тогда давай, опять-таки, вернемся к вопросу об измерениях. Если мы смотрим с точки зрения внутренней политики, реформ, которые Обама провел, мы не можем это не комментировать. Все-таки не международными отношениями, исключительно отношениями с Россией и Украиной живет Америка, да, американский избиратель. А тем более, да, он сделал просто беспрецедентную революционную реформу системы здравоохранения, да, сделал так, что все американцы были, хочешь ты или не хочешь, застрахованы. Это большая тема. Подожди. И вот тебе спасибо. Все, что происходило с Крымом и так далее, можно провести аргумент, что экономика американская продолжала расти, и при Трампе, при всем его хаосе, который мы видим, и особенно в международных отношениях, да, и внутренних, во всех. Экономика все понятно. начала идти реально на всех парах. Ошибка была вот до коронавируса, конечно. Моя версия, скажи так или не так. После избрания темнокожего первого президента, да, он не афроамериканец, все-таки там он рожден в Штатах был, это там студенческий брак, он не сын рабов, короче, да, не потомок рабов, да. Это не совсем чистый эксперимент в плане компенсации, да, но все равно. По поводу Обамы ты? По поводу Жени Обамы. Ну, ты сам телеведущий, ты перебиваешь все время. Короче, дай я договорю. Да. Вот то, что они поставили потом на Хиллари, как бы вот темнокожего президента уже избрали, а давайте-ка мы, демократическая партия, как такая партия, еще и женщину изберем. И это она проиграла все-таки, не Обама. Обама совершил свои ошибки, но проиграла в итоге, абсолютно, вот прям на поле, проиграла ему Хиллари. Со своим шлейфом, вот с этим политическим, совсем-совсем. С багажом. Да. Безумным. Да. Она выиграла в абсолютных цифрах чуть-чуть все равно. Это же серьезно. 1,5 миллиона она выиграла, я не помню. Но проиграла по штатам. Почти 3. Да, но вот это вот желание демократов поставить еще один такой рекорд для такой красивой голливудской истории, да, история про темнокожего президента, история про первого президента женщину, они почувствовали себя тоже у демократической партии, эйфория от успехов началась. Это еще не только, это еще, это заигрывание не только республиканцев, но и демократов с какими-то такими около нелиберальными идеями, я имею в виду в смысле либеральной, как либеральная демократия, избирательная демократия. Вот эта династичность в мышлении американских политических элит, если у нас был Буш старший, у нас будет младший, а потом еще его брат, а потом еще и так далее. Он тоже сыграл. Демократы ничем не лучше. И вот, знаешь, удивительно до сих пор, не выходит пока политическая третья сила на сцену, но у нас были такие ультралеваки, environmentalists, которые зеленые, как Ральф Нейдер, ты помнишь такого, да, были и с республиканской точки, с консервативной, левой, третьей силы, да, которые говорили, что и та, и другая партия абсолютно коррумпированы, в кармане у корпоративных интересов, да, и вот у обоих из них династическое мышление. Вот Хиллари поставили помазанная, да, а на самом деле должен был идти его вице, которому уже сейчас 8 лет, он вообще уже дяденька, как бы такой, ему прыгать нельзя, он в гипсе сразу же ходит, только он прыгнет, да.
ему уже сколько, слава богу, лет, а он должен был идти, и он бы выиграл. Вот. Но опять-таки история не видишь, имеет да. Ну хорошо, сослагательного наклонения. проскочили. Мы сейчас будем немножко скакать, потому что на эту тему можем говорить сколько угодно. Уйдет ли Трамп спокойно? Ну, это вообще, да. Тут спокойно, он уже не уходит. Нет, понятно, он судится и так Все далее. президенты последних 100 лет он уже в очередной раз нарушил. Такого не было и никогда. продолжает признавать. Такого не было никогда. Так называемые маркеры, он и его компания, его тролли, его армия, Proud Boys, молодчиков его и всех 74 миллионов американцев, которые за него проголосовали, а 2/3 из них продолжают верить, что Байден проиграл и что имели место многомиллионные фальсификации. Которых просто физически быть Не могло быть, может. но опять-таки, там, это мы вошли в ту пору, где вот это вот критическое, логическое мышление, оно напрочь отбито вот этим культом Похоже личности. на Россию? Культом лидера. На Россию похоже? Очень похоже. И вот поэтому мы имеем такую ситуацию вот с этим, где, когда даже после, вот я говорил про маркеры, которые отодвигаются, сначала это был, ну окей, давайте дождемся окончательного подсчета, да, давайте там суд... Ну все уже, выборщики, все. Давай там это самое... Да. Подожди, последний этот маразматический иск штата Техас против штатов Пенсильвания и других в Верховный суд скасовали все напрочь. И сейчас встретились выборщики, и все равно они говорят о каком-то 6 января, когда это все будет возвращено в Конгресс, и конгрессмены будут голосовать, а у республиканцев там поголосно больше голосов, и все равно Трамп в последний момент вырвет эту победу, которую вот он сказал, что он выиграл, и значит он выиграл. Подожди, и нам Верховный суд уже не указывает. Подожди минуточку. Выборщики проголосовали. Опять-таки. Ну, так Там мы нет щас- ЦИКа. ты не слышал? Там нет про не к кому альтернативных апеллировать. выборщиков? Не слышал такой Это феномен? альтернативно одаренных? Альтернативные факты. А сейчас, это помнишь, как в начале президентства Трампа его пресс-секретарь сказала, у нас есть альтернативные факты. Это Russia Today, да? Альтернативные факты. Вот они просто друг у друга Петь, учатся. секундочку, подожди. То есть ты предполагаешь все, что угодно, да? Вот в принципе. Абсолютно, да. Ну и, конечно же, я не знаю, мы поговорим о сценарии 24 года, да? Это Какой потом. есть Подожди, еще у нас еще сценарий, тут да. незаконченные пляски. Будет действительно, дойдет до того, что будет цепляться за вот... Ручку двери. За ручку двери. Полотенце наверное, не доведет до украдет. этого, потому что он человек абсолютно телевизионный, он создан для того, чтобы делать картинку и делать видимость, да? И видимость, эта картинка не очень хорошая, но он продолжает ткать из себя образ жертвы некого заговора, это все на будущее. государства. Это все на будущее. И мое убеждение, что под руководством пиарщиков из России, о чем потом мы поговорим. Поэтому самое страшное, что не сценарий, когда он не уходит, он, скорее всего, уйдет. Он уйдет, да? Но он так и не признает легитимность его и на этом будет основывать критику дальнейшую в надежде пойти на следующих выборах. легитимности власти как Хорошо. таковой. У нас на связи небезызвестный на определенных кругах, и тебе в том числе, политолог Николай Воробьев. Микола, вітаю. Доброго дня, студія. Айден Пітер, вітаю вас. Вітаю, глядачі. Микола, як справи? Ну, справи добре. Чекаємо 6 січня. І я спостерігаю за вашою дискусією. Вона дуже цікава. Але я би закликав все ж таки нам вивчати матчасть. Тому що ось я читаю, до речі, новини, що, можливо, Пітер більше знає, але дещо 7 штатів направили певних альтернативних виборщиків. І тепер ми маємо таку дилему, коли, в принципі, в Конгресі, в Палаті представників, яка контролюється демократами, можуть порахувати виборщиків Байдена, а в Сенаті, який контролюється республіканцями, можуть порахувати виборщиків Трампа. Таким чином, Конгрес може не дійти рішення 6 січня, хто стане президентом Сполучених Штатів. Може бути ще такий варіант, коли, наприклад, Палата представників скаже, давайте в цих 7 штатах не будемо враховувати виборщиків. Цих 7 штатів, які 2 групи виборщиків направили. Тоді жоден з кандидатів не набирає необхідних 270 голосів виборщиків. Знову ж таки, тут треба дивитися. Ще один варіант може бути такий, що цей варіант розглядають у Трампа. Такий варіант, що далі Конгрес вирішує, Палата представників, наприклад, каже, окей, давайте рахувати 1 голос, 1 штат. Але математично республіканці виграли в більшості штатів. Тому при такому сценарії Трамп залишається президентом. Ну і, як говорять американці, last but not the least, важливо, але не останнє,
це те, що Трамп фактично може качати ситуацію, він може кликати, збирати Майдан фактично. Тобто цей варіант також не треба виключати. Підсумовуючи, я просто хочу сказати, що система набагато складніша, ніж ми собі уявляємо, виборча американська система. Те, що як мені сказав один конгресмен, каже, ну так, спочатку там все по закону, все добре, а я кажу, а що вже на цій фінішній прямій 100-метровці? А він каже, then begin the bloodbath. Потім починається кровава баня, тобто всі проти всіх. Тому я не виключаю жодних цих сценаріїв. І знову ж таки, ключова дата 6 січня. Тобто, кого затверджує Конгрес 6 січня, той 99,9% є наступним 46-м президентом Сполучених Штатів Америки. Смотри, Коль, да, ты разложил все правильно. Законы когда-то читал американские, в итоге решает Конгресс. Ну, уж есть совсем все спорные моменты. Я не знав це особисто, я нещодавно розкопав те, що є виборщики від штату, а є ще альтернативні виборщики. А вот что это за ерунда? А что это такое? Ну вот расскажи. Розраховує Трамп. А кто это такие? Вот мы тоже с Питером не очень понимаем, честно говоря, альтернативный выбор. Ну, наскільки я розумію, що, дивіться, те, що я знаю зі свого досвіду, те факт, що фактично виборщики, вони можуть змінювати свою точку зору. Ну, наприклад... Гипотетически, да, но это настолько не принято просто было никогда. Так, це не прийнято. Так, це не прийнято, але знову ж таки, є оці альтернативні виборщики, я так розумію, що вони надсилаються від штату якимось чином в тих штатах, там, де, наприклад, громадяни вважають, що були масові фальсифікації. А таких, ну, не багато, не мало, половина американців, згідно соціології, вважають, що це були, фальсифіковані вибори. Смотри, тобто, я кажу статистику, знову ж таки, тобто не підтримуючи жодну з сторін. Тут есть что сказать. На самом деле, Микола, мне кажется, ты немножко поздно нам присоединился. Мы как раз и говорили об этих сценариях. Мы абсолютно не наивны с Айдером. Я только что говорил о постоянно отодвигающихся маркерах, да, goalposts, что вот разные вехи, и до конца он не сдается. И легитимность, неважно, даже если проголосует Конгресс, он проголосует. Он не признает легитимность своего преемника. Микола, подожди, Микола. Я хотел сказать, что, конечно, сценарий это теоретически есть, он не равен нулю, то, что ты говоришь. Но он равен, может быть, 0,0 точки единицы. Потому что, опять-таки, выборщики, которые будут голосовать, я сейчас говорю не выборщики, а конгрессмены, которые будут голосовать против воли своих избирателей и выборщиков в своих штатах или округах, да, они будут нарушать Конституцию. Это, опять-таки, вернется Верховный суд, который, учитывая прецедент этого злополучного иска в Техасе, они отметут и даже не будут принимать вообще никакого решения, они не примут это решение. Это просто будет оттягиваться. Но, опять-таки, я с тобой соглашусь в том, что Трамп заинтересован максимально, опять-таки, в максимальном хаосе, в максимальном гвалте. Ну, раскачать как можно. Раскачать, да. И вплоть до того, я что думаю, ты сказал, що просто кровавой зараз бойни. відбуваються певні торги, Пітер. Ну, тобто, можливо, він хоче просто взяти більше бенефітів від своєї поразки, наприклад. Він може сказати, що окей, я піду, але це вам буде коштувати там стільки-то, да, в політичному плані, наприклад. Або, наприклад, під гарантії того, що потім не буде певного переслідування, кримінального переслідування Трампа. Да, тобто він можливо, це також гра для того, щоб набити собі ціну. Ну и под эту игру он может себе не то что набить цену, он в буквальном смысле зарабатывает, потому что на все эти злополучные иски из 50 он выиграл какой-то незначительный один. Трамп начал кампанию фандрейзинга на все эти вот усилия, да, в юридической плоскости и насобирал уже несколько сотен миллионов долларов. Он остается предпринимателем до мозга костей, и потом эти деньги он может использовать на свою политическую. Слушай, там русская Америка разорится. Последний паркет. Один, в принципі, такий факт, важливий факт на користь Байдена говорить про те, що вчора Міч МакКоннелл все ж таки голова більшості в Сенаті. Тобто це є меседж такий, що навіть якщо буде такий, як сказати, патова ситуація, то Сенат не підтримує, ну, принаймні голова більшості в Сенаті, республіканці, вони не підтримують цих певних альтернативних виборщиків.
Ну, то есть он признал победу Байдена, то есть Так, він, признал він решение привітав выборщиков. Байдена. Но вообще обычно считалось, вот как, все-таки все меняется, да, обычно как считалось? Вот штат подсчитывает голоса, уже понятно, как проголосуют выборщики. Вот уже выборщики приехали, уже они физически проголосовали. Ну, уже совсем понятно, что Байден президент. Но Трамп разрушил, пытается разрушить и эту систему, всю, на всех этапах, да? И вот до 6 января, ты говоришь, и так далее. У меня вопрос к вам обоим. Сначала к Питеру, потом к тебе, просто ты последний говорил. Насколько сильно вы видите здесь русский след? Не обязательно прямой, ментальный, способы агитации, манера поведения и так далее, и так далее. Видите, не видите? Если видите, то какой? Питер С Залан. меня, да? Да. Опять-таки, русский след — это вот легкая такая очень ловушка для тех, кто не любит Трампа. Если мы отбросим вот расследование 17 американских спецслужб, которые подтвердили вмешательство в 2016 году российских хакеров, да, на стороне Но это Дональда много, Трампа, да. в целом заявлять о том, что Трамп вот был сведомым, абсолютно осознанным агентом на зарплате или без Российской Федерации, мы не можем. Я не могу, у меня нет такой информации. Но я могу сказать, что ситуативно и по результату, по мироощущению и тому, что представляет собой Дональд Трамп как кандидат хаоса, он ситуативно является милым другом Владимира Путина. Владимир Путин, ну, по крайней мере, он так ощущает, что вот такой сценарий Трамп у власти или у безвластия в Америке – это хорошая для России ситуация. Я считаю, что это очень недолговидная, временщиковая позиция, потому что слабая, хаотичная Америка – это хаос для всего мира. И всем это выйдет боком. Николай, ты? Ну, знову ж таки, ми бачимо, що кейсом втручання Росії в американські вибори почався ще з 2016 року. Він тягнеться по сьогоднішній день. Ну, тобто, логічно, я би виключив, ну, я би не розглядав, наприклад, таку ситуацію, що Трамп і Путін, вони друзі. Я думаю, що вони більш схожі ментально. Тобто вони друзі швидше по світогляду. І дійсно, якби у Трампа були такі можливості, він би хотів керувати Сполученими Штатами, як Путін керує Росією. Тобто ми бачимо, як Трамп робить реверанси, постійно робив реверанси в бік Кремля і тому подібне. Ми також, дійсно, з Пітером я погоджуюсь, те, що доконаний факт, це доведено те, що дійсно росіяни втручалися у вибори в Сполучених Штатів Америки. І це доведено було і розслідуванням Мюллера, і розвідками, і тому подібне. Тобто фактів до цього безліч. Ну і в цій ситуації, звичайно, перемога Байдена на цих виборах, якщо він все ж таки 6 січня нічого не змінюється, звичайно, що це погана новина для Росії. Тобто, хоча багато експертів говорять, що начебто росіяни, вони вже мали з Байденом певні такі комунікації, і це добре для них, вони вже мають історію стосунків, там починаючи ще цієї перезавантаження, перегрузки цієї кнопки, якщо ви пам'ятаєте. Але я вам нагадаю, що за 2 терміни віце-президента Байдена жодного разу компромісу з Росією, ну, тобто Вашингтон-Москва, не вдалося знайти. Тобто Байден був дуже жорсткий, він ніколи не приховував свого ставлення до Путіна, до його оточення. І я не бачу тут певної гарних новин від того, що Байден для Росії, від того, що Байден перемагає. З іншого боку, звичайно, би другий термін Трампа для росіян це був би більш прийнятно, хоча б тому, що на другому терміні Трампу не потрібно вже особливо звертати увагу на громадську думку. Це вже другий термін, третього вже точно не буде. І ну логічно зауважити, що дійсно тут би Кремль міг принаймні мати якісь надії на те, що вдасться домовитися з Білим домом. При Джо Байдені такі надії, вони просто втрачають сенс. Ребят, ну вот что хотел сказать. Вы оба украинские аналитики, которых я уважаю, к которым прислушиваюсь. Не во всем бывает соглашаюсь, но прислушиваюсь точно. Но вот у меня есть опыт, которого нет у вас. И вот мой опыт подсказывает, что эти ребята, а я помню, как они топили за Трампа. Они просто, ну, едва сдерживались. Они кричали: это наш кандидат, это все СМИ российские топили. Пора эти фабрики троллей потом стало известно, да? Как они там меняли смыслы, как они работали в спорных штатах, как они выиски на английском писали посты, которые в чисто Russian style были написаны, да? И фирмы эти работали. Потом стало известно этих расследований. Но то, что я видел
видел, я написал пост про то, что Трамп и Путин связаны до того, за полгода. И только из одного соображения. Я видел, как русские радуются, предвкушая его победу, как все делают для нее, по крайней мере, на словах, как я тогда видел. И самое главное, я знал, что эти люди ничего не делают просто так. Это, вот знаешь, бандит, он просто абы кого не поддержит. Он, когда гарантия у него есть, да, вот только четенько, что все было, да. То есть бандит — это не романтик, а путинская власть — бандитская власть. Это не романтики, которые могут кого-то поддерживать в расчете, а вдруг нам проканает, а вдруг она окажется для нас хорошо. Потом, ой, знаете, как-то, шеф, не получилось. Да он, это шеф, порвет их, как тузик грелку, да, за такие вещи. Вот это был первый признак того, что все-таки он управляем и зависим напрямую, потому что, повторю еще точно, никогда не помогают ФСБшники просто так, и бандиты. Это исключено абсолютно. Они даже имеют гарантии. Это не тот тип людей. А я видел, как они помогают, да? Вот, и как они верят в него и топят. И второй пункт я приведу сейчас из этих выборов. Вот эта ассоциация, эти клички, которые, понятно, на английском языке были придуманы для Байдена, для конкурента Трампа. Труп, ну там больной, мертвец, называйте еще какие-то, которые принижают человека по возрасту. Дело в том, что в англосаксонской культуре, вообще в западной культуре, нет такого иджизма, нет понятия, раз ты пожилой, значит, ты негодный, как политик, да? 4 раза избирали, в 4-й раз после ограничения ввели 2 срока. Извини, Рузвельта полуживого реально, он умер через 2 месяца после избрания. В коляске, да? И он не казался им негодным президентом, да? И я не слышал таких английских вырождений, типа «молчи, старый дурак», там. Ну, нет у них в культуре такого. И живут у них дольше, понимаешь? Зато я очень хорошо помню, когда избирали Путина, ну, избирали уже условно, там выбрали были такие, говорили, это старый дурак уже алкоголик Ельцин, нужен молодой. То есть молодость — это как в стае, знаешь, вот это захромал, вот хромой не может быть хромой вождь, да, вождь должен быть молодой. Почему Путин постоянно эти новых женщин его якобы находит, он на конях, на лошадях и так далее. Вот этот посыл, мне кажется, абсолютно российский. И в этом тоже ты прав, когда говоришь, что Трамп учится у Путина ситуативно, потому что Трамп, будучи на 3 года моложе Байдена, одному 74, умножение ровесники, фактически. Другому 77, да. И он троллит Байдена на тему того, что он дряхлый, старый, выживший из ума. Поэтому вот эти вот российские стандарты, о которых ты говоришь, они сейчас в ходу і в Вашингтоні. І работають. В этом ще очередная... Ну це як мінімум не гідно, тому що в політиці, напевно, потрібно все ж таки підкреслювати якісь професійні якості. І в західній культурі я дійсно, Ейдер, погоджуюсь в тому, що питання віку, питання раси, питання гендеру в політиці не стоїть. Ну вот, а как-то это сыграло? А может, это наоборот помешало? Вот эти русский нахрап вот этот, да? А я зайду сейчас тут в кабак и положу ноги на стол. Как-то все-таки не понравилось какой-то части колеблющейся. И из-за этого Трамп проиграл с таким большим достаточно разрывом, в принципе. Республиканцы всегда проигрывают. Последний раз, когда республикане в всеобщем голосовании по общему количеству голосовавших. Последний раз, когда, если не ошибаюсь, выиграл республиканец большинство американских избирателей, это был Рейган, если не ошибаюсь. То есть уже, слава богу, прошло почти 30 лет. И Байден, насколько я знаю, помните, насколько он выигрывает Трампа сейчас? Почти 7 миллионов. Но это огромный разрыв. Это невероятный и все равно, разрыв. Понимаешь, что ты говоришь, вот эта нахрапистость и наглость, это то, что позволяет партии меньшинства, партии озлобленных белых протестантов, англосаксонов, это я говорю про республиканскую партию, продолжать быть релевантными. Конечно же, электоральная коллегия выборщиков и понятие 2 сенатора из каждого штата, что позволяет им быть более репрезентативными, там всяким Норт-Дакота, где живет несколько десятков тысяч человек, и Калифорния с 50 миллионами. Да? И вот то, что он говорит сейчас, что я выиграл, вот с такими вот рогами, я выиграл landslide, то есть это оползень, есть такой термин американский, да, просто проигрывая на 7 миллионов. Это нужно иметь такие, да, определенный вот мужской орган под названием кохонес, наши іспанські друзі називають. Ну, давайте також не забувати, що в 16-му році Трамп теж програв. Тобто ми повинні пояснити глядачам, що кількість голосів ще не означає перемогу. Хіларі Клінтон по кількості голосів перемогла. Понятно. Но, и, конечно, я хочу уже, мы надолго тебя слишком уже ангажировали, но я хочу все-таки вместе обсудить, я даже хочу помолчать больше, и вы между собой. Вот такого не было в истории Штатов, если мне память не изменяет. Я вот в свое время был таким дураком, что прочитал даже все инаугурационные речи всех президентов. Была такая книжка издана.
По-моему, никто через раз не избирался. Вот это в истории Крымского ханства были истории, когда 4 раза ханы избирались с перерывами там, и так далее. Но там были другая система выборов и так далее. Но в Штатах не выбирался никто через срок. Мне кажется, в По-моему. самом начале республики, как ее называют, это еще когда были отцы-фундаторы, или это уже было сразу же после них, если не ошибаюсь, даже, может быть, президент Эдамс был избран. Через раз Так, всё-таки. через раз. Это был, если я не ошибаюсь, если был, то это был, может быть, Микола, у тебя есть под рукой быстрый знаешь- интернет. Возможно, был президент, и он один. И очень-очень А ти не давно. пам'ятаєш такого? Я насправді я не готовий зараз сказати. Ну ми знаємо, що був президент з 3 термінами, наприклад, Но поправка Конституции, дозволяє. она позволяет через раз. Дело в том, что вот мы упомянули Рузвельта, не Теодора, а Франклина Рузвельта, который Да. войну выиграл, да, участвовал в победитель, один из победителей войны. После того, вроде хороший был президент, и войну выиграл, экономику поднял, но озаботились американские законодатели, приняли поправку, согласно которой больше 2 раз нельзя. Да? Раньше это было просто по понятиям, как бы в американском, в англосаксонском праве Ну, очень це- важны еще традиции. Да? Breaking news, друзья, извини, Да. на самом деле я немножечко, но был прав в плане, что это был 1837 год. Президент Кливленд, Стивен Гровер Кливленд, Угу. извини, он родился в 1937 году, то есть это конец 19-го, начало 20 века. Единственный американский президент, который вот служил 2 срока не подряд. Он был 22-м и 24-м президентом США. Все, значит, все правильно. Спасибо. Нас- Можливо, нас Трампа передашуть. треба відправити в кінець 19 століття. Можливо, він би там спробував Вот свої шанси. один единственный. Вот смотрите, Без Твиттера. ребят, ну о чем это говорит? И поправка к Конституции, я тоже такой, значит, у меня тоже есть гаджет, и тоже вот я что-то там гуглил, да, вот, и эта поправка называется, сейчас я тебе скажу, ну, мы не будем все перечитывать. Это 22-я поправка к Конституции, была принята в 1947 году. Это как раз та самая поправка после 4 подряд избраний Франклина Делано Рузвельта. Но все-таки на всякий случай решили предохранитель поставить не только традиции, но и закон, как бы, да. Но там сказано... Checks and balances. Да, но все-таки 2 раза, не больше 2 раз. Но там не сказано, что подряд все-таки. То есть так мы понимаем, что Трамп может рассчитывать на матч-реванш. Если да, то тогда в логику ложится и то, что ты говорил, Коля, что он может торговаться насчет, что его в тюрьму не посадили, и там исками не завалили и так далее. Ну, как-то таким образом изображать из себя буйного. И второе, это изображение из себя буйного, по моей версии, симулируется Москвой, которая, я почему так думаю, они дольше всех его не признавали победу Байдена. И говорили этому парню, Трампу, давай бейся до конца, бейся, там, ну, изображая себя, ну, сделай все, что можешь, чтобы там больше вред нанести сопернику, но с прицелом на 2024 год. Может Тоді, он- коли і вибори в Росії, так? Где Президентські выборы? вибори в Росії теж 24. Где выборы? Я тебя слышался. Где выборы? Ну, так звані. Вот украинский политичный эксперт верит в выборы в России. Поймался Ты ты же мой уже. хороший. А когда в Северной Корее-то выборы, Николай? Расскажи-ка нам, а то мы забыли. И за какую партию, от какой партии будет кандидат? Я просто хотів продовжити думку, що Да. в 24-му році вони знову таки намагатимуться якось ну, маніпулювати, напевне, так, як вони робили в 16-му році. Тому Ну, в общем, що нічого- очевидно, що Путін То есть, залишається. да. І вони хочуть протягнути Трампа, можливо, на той, ну тобто в цій логіці. Ну, в общем, ничего... Можливо, вони хочуть знову таки То есть повторити ничего не ситуацію 16-го року. Да, ничего не закончилось. Я думаю, что все будет продолжено. Вот спасибо тебе большое, что включился, Николай. Почаще включайся к нам на телеканал АТР. Запрошуйте. Да, мы запрошиваем, да, и красиво выглядишь, и фон у тебя красивый. У меня такая карта висела в детстве, когда над школьным столом висела, была карта США, а карта мира висела за спиной. Вот, наверное, Коле тоже так примерно. Ну, Вот. треба мислити глобально, Айдера, як іначе. Но перед лицом у тебя карта США, ведь так? Ведь ты же эксперт по Соединенным Штатам в том числе. Спасибо, Коль, что включился. что запросили. Да, остаемся мы снова наедине с На самом деле, Питером. я хочу for the record показать, что на самом деле я так ситуативно нацепил этот значок. Я не являюсь
членом партии демократов. А что ты испугался? И не топлю за... Ну, потому что на самом деле мне... Что, страшно стало, да? Аналисту Наговорил тебе не нужно, Воробьев? нельзя так явно принимать стороны, но вот если ты видишь, у меня уже совсем потертая, никто, наверное, камера, если приблизится, не увидите. Но вот эта наклейка, где написано I voted early. Значит, короче, я проголосовал рано. То есть короче, я был у ранним тебя на лице, голосователем штата значит, ты Нью-Йорк. можешь даже выкинуть или подарить мне этот значок, можешь даже вот свою эту с телефон мне отдать, но все равно у тебя на лице написано, что ты не за Трампа. Не за Трампа. Да, знаешь почему? Ты все-таки не русский какой-то. Какой-то ты не русский. Ну, Понимаешь? исходя из тебя, я благодарю тебя за комплимент. Зная, что кто ты, это комплимент. Благодари Богу, что ты Плохого ты мне ничего не что ты- сказал. Нет, я еще почему? Вот этот феномен. Ну-ка поясни-ка мне, дружок. Шо? Ты же русскоязычный, все у тебя хорошо. Про Пытаюсь. биографию не знаю, мы не успеем, наверное, попытать тебя про биографию, откуда такой Питер и откуда тем более из Алмаев. Но скажи мне, Ага. ведь гулял ты, да, так тайно по Брайтон-Бич нагулял, ну скажи. Почему и тайна, и не тайна? Ты видел вот этих сермяжных людей, которые В течение 20 лет я наведывался гордо не, на Брайтон-Бич. которые гордо не учат английский, да, есть Гордо, такие да. люди, да, которые челюсти не так устроены. Это отмирающее, это уходящее поколение наших Хорошо. родителей и дедушек. Я не только бабушек. отмирающих видел. Я видел разных, которые там давно живут, которые, в принципе, по-английски могут сказать что-то, кроме слова из 4 букв, да? И вот они все за Трампа до болючих просто Легкое болей. объяснение. Ну, давай, когда Этому. объясни. То есть есть, как бы, их, Да. наверное, много. Ничего Много, да, давай по легкого степени нет. важности, да. По степени важности они скормлены пропагандой еще старой вот брежневской еврейской иммиграции. Ну, национальность тут не имеет роли, просто она, по сути, была еврейская. Это 70-е годы, особенно 78-й год. Слушай, ну да, члены которые семей выезжали, это обосновались советские люди в лице просто, такого, да. как, допустим, Грегори Давидзон, известный медиамагнат Русской Америки, купили медиаресурсы, радио, телевидение и так далее. И мочат с самого начала, они за капитализм и видят как республиканцев как единственных спасителей капитализма. И в 70-е годы, еще в годы Рейгана, республиканцы действительно по отношению к Советскому Рейган Союзу разрушил Советский были Союз, намного жестче, открыл чем шлюзы демократы, все, да. демократы. Да. Поэтому по этой старинке они считают демократов, особенно вот демократов последней диспенсации, куда вошли там очень либеральные, прогрессивные члены, как Октавия Кортес и другие. Еще и черные. Я молчу про это. И они считают их коммунистами, социалистами страшными, да. И поэтому для нас хоть черт с рожками Трамп, но он и не социалист, и не коммунист. Мы выходцы, вы бежали из Советского Союза, и жилось там нам очень плохо. Вот их мышление. Есть такой любимый анекдот мой. У нас телефонный звонок сейчас будет. Подождите одну секундочку, анекдот, а то забуду. Дедушка говорит, когда лучше жилось, сейчас или при Сталине? Это внук спрашивает. Дедушка отвечает, конечно, при Сталине. Говорит, а почему дедушка говорит, а меня тогда девушки любили, да? Да, это... У нас телефон, переходим к серьезным темам опять. У нас телефонный звонок. Здравствуйте, кто вы, откуда? И задавайте свой вопрос, пожалуйста, Питеру. Здравствуйте, я с Луганщины, Наталья меня зовут. Вы знаете, я думаю, вот эти характеристики Трампа выдавали, типа раздолбая, как такого выбрали, это можно почти каждому президенту любой страны сказать, вменить любому президенту. Я уже не говорю за американских, за Клинтона с его походеньками, с Моникой, Да. овальные, оральные кабинеты, ложь под присягой, там он это все. Что это было, то было. Не будем про то, что под столом. Ну, Давайте. я хочу сказать, знаете, почему за него голосовали эти трудяги? Потому что вот этим трудягам законопослушным, пусть они не такие умные, естественно, там, может, не образованные, но им приходится по жизни кормить сразу два слоя. Тех, кого вверху, тунеядцы. Кстати, это не мои слова, это было на каком-то эфире включение какого-то нашего, наверное, бывшего соотечественника, он на русском говорил. Вот он говорил, за Трампа, за Клинтон голосовали тунеядцы. Профессура, Голливуд. Ну, это эти вот шибко умные, я по школе еще помню, вот шибко умные такие, в очках вот эти все вот эти, да? Не помню, не помню. Ну, тунеядцы, они же профессурой потом стали. Алло. Да. Слушай, так вот им приходится кормить вот этим работягам и тех, кто вверху, и тех, кто внизу, кто сидит из поколения в поколение на социальных выплатах, кто, разумеется, нигде не учится, не работает, то есть не сеет, не пашет, не строит, что те, кто ничего не производит. А этим приходится, да, налоги повышать, вот эти сопли про любовь к мигрантам, там все эти, ну никто ж из Голливуда не поселит своих, сколько там у них, по 15 спален каких-нибудь
каких-нибудь там людей из каких-нибудь там других стран прибрежных. Поэтому это лицемерие просто. И Я даже думаю, ни что одного русского не Трамп не поселится. фонтан, Трамп не фонтан. Но посмотрите, что при Байдене это будет вообще кошмар. Это А что будет? Вот. А кстати, у вас есть вопрос к Питеру? Ну, вообще-то бардак будет. Бардак в Я каком посмотрела смысле на вот слова? этот состав его, вот этих теть. Вы знаете, там надо, наверное, правительство набирать по такому принципу, как и номинантов Оскара. Чтобы Можно обязательно я- были так, если, геи, лесбиянки, трансгендеры, да, предыдущий, обязательно кто-то с Дауном, и обязательно хотите колясочник. поговорить с Питером, поговорить хотите? Вы же ему звоните. Да, Ну, пожалуйста. Не, на самом деле я уже услышал, я просто могу прокомментировать, да, и мне понятна эта позиция, но мне здесь очень нужно четко сказать, что эта позиция была запущена такого правокрыльного популизма бригадой пиарщиков республиканских, в том числе Стивена Беннона. Мы будем подыгрывать этой работяге, мы будем продавать ему эту канву о том, что демократы — это партия элиты. Это девушка, женщина, это полный нонсенс. Называется с головы на ноги, абсолютно. То есть развитой социализм в Америке всегда был и есть, и сейчас при Трампе развитой социализм еще более вырос. Социализм для капиталистов, для тех, кто платят в западном мире самые низкие налоги или вообще их не платят, в том числе, как Дональд Трамп, который неоднократно налоги эти не платил и проводил многомиллионные махинации. Настоящая вот эта вот элита, эти пиявки, это этот класс, который миллиардеры, которые спонсируют партию республиканцев и проталкивают эти абсолютно нелогичные и с точностью до наоборот конструкции. Потому что главные эти бездельники, которого оплачиваем мы, американские граждане, это олигархат и типчики типа Дональда Трампа, которые вообще никогда налоги не платили, в отличие как раз от работяг. Поэтому я вам просто вот скажу, вправьте немножко себе в мозги, подумайте немножко критично и перестаньте вот жевать эту... Я основываюсь на своем опыте. Байден уже был у власти вторым человеком. Вице-президент, если вы понимаете американский Да, вице-президент, да, это второй человек. Обладает сугубо церемониальными полномочиями, как британская королева. Может быть, чуть-чуть больше. О чем мы здесь сейчас говорим? А вы скажите, все-таки вопрос у вас есть к Питеру или нет? Не кажется ли ему, что это будет Обама на третий срок? А кто такой Обама? Ну, это понятно, это очень, скажем так, слабый, если мягко говоря, президент. Опять же таки, которому дали незаслуженную Нобелевскую премию за мир. Кажется, они потом хотели отозвать, но он не вернул. Насколько я знаю. Правда, неправда, не знаю. Да нет, вряд ли. Спасибо за вопрос. Ну, я думаю, будет ли Обама на третий срок? На самом деле, будет ли Обама, да, этот сценарий раздувается и республиканцами, как, собственно, и сценарий того, что не сценарий, а вот данность, как они это видят, что реальным президентом будет Камала Хэррис. Вот эта вот коммунистка чернокожая. Давай серьезно, она правда сильно левая? Она не как Берни Сандерс, но у нее, что называется, voting record, по всем этим законопроектам, если поднять историю ее голосования, она действительно левая, но не самая левая. Скажем, давай по-другому спрошу, она пугающе левая? Вот она может дойти до того, что сказать, давайте послушаем Путина. Нет. Он тоже человек, может быть, у нее есть интерес захватить Крым, может, у нее есть такая эмпатия там, к русской истории, давайте его услышим. Помнишь, перезагрузка же была при Обаме, когда пытались в последний раз понять Она Путина. этого не сделает, потому что все-таки у демократов такого, она не сможет стать таким, особенно будучи вице-президентом и де-факто президентом, если мы рассматриваем этот вариант, все-таки Байден остается при полном здравии. Он не молодой, но при полном здравии. Ей не позволят ее же партийники вот такой реверанс в сторону Путина. А сколько? Камон, это невозможно. Они Трампу это не позволят. Я понял, но Байден все-таки такой правый центр все-таки, да? Он был правым центром, но он тоже, конечно, был стянут больше влево. И он не сможет... Но и Харрис вице-президент именно поэтому. И Харрис, извини меня, до своего сенаторства, она была очень жестким прокурором, который вот на раз, два, три сажала в первую очередь афроамериканских калифорнийцев. То есть она все-таки представление о законе она имеет. Да? Ее назвать, опять-таки, мы говорим сейчас, и как мы слышали из уст нашего девушки, женщины, которая включилась к нам, люди купились на определенные карикатуры и пиар-трюки республиканцев. А еще какая ложь была вот для тебя наиболее явная? У нас просто мало времени, 2 минуты. Но на самом деле, если... Вообще, знаешь, 2 минуты, скажи главное. Вообще, что ты хотел сказать про эти выборы и про... Все-таки Байден, давай коротко, Байден будет президентом?
Байден будет президентом. Дальше. И Для не Украины. Камала Хэррис, а Да. первый срок будет Всё, именно Байден. Я понял. Дальше про Украину. 2 Да. минуты у тебя. Что для нас это? Для крымских татар, для украинцев, для нашей независимости, для нашей войны. Я думаю, что в ближайшем будущем мы не можем ожидать каких-то кардинальных сдвигов. И справедливости ради нужно сказать, Трамп при всей его неправильной риторике в отношении Путина или отсутствия таковой, на самом деле политические элиты, истеблишмент, да, как республиканцев и демократов, они были во многом едины по отношению к России. Но кое-что стояло. Все-таки санкции не усиливались. Санкции, но они и не отменялись, Ну, это они правда, добавлялись. Ну, не очень-то Позиция ворочались. Госдепартамента по поводу агрессии против Украины на словах как минимум не поменялась. Это Джавелины не забрали. Смотри, но они постоянно Что повторяли, можно что сделать позиция больше, не я меняется, вижу. именно вместо того, чтобы усиливать санкции. Логика санкций такая: не выполняются условия санкций, они так работают, американский закон, они логичны. Но санкции за это время не усиливались, американские, а кое-какие даже снимались. И они не могут усиливаться. Опять-таки, мы Как все не могут? понимаем. Не выполняются Обама, кстати, условия. Обама на это намекал, помнишь? Как не что могут? есть так называемая nuclear option, ядерная опция. А мы говорим о отключении российского свифта и ареста, замораживания Но. всех счетов, Ну, то есть Байден... ведущих к Путину. А это десятки миллиардов долларов. Окей? Не будет принята эта опция, потому что она и называется недаром ядерная. И Путин дал Ну, то есть, в понять, принципе, что... Путин может дальше сбивать самолеты, захватывать территорию чужих стран, и наше ожидание о том, что Байден будет более Ситуативно суровым. включать военку в Донбассе, когда нужно подключить эскалацию, там немножко рвануть, тут кого-то отравить, то есть business Байден, as usual. Я не думаю, что что-то изменится в этом отношении. Изменения будут исходить изнутри России. Ну вот это то, чего я хотел услышать, чего мне не хватало, это плохой прогноз про Байдена на самом деле. Потому что я не такой эксперт, чтобы их давать. Да, я считаю, что все равно Байден лучше Трампа, все что угодно лучше Трампа, потому что, на мой взгляд, он агент Путина, но я не был уверен в том, что будет делать Байден. Вот Питер Заломаев, спасибо, что пришел, у нас в эфире сказал такой неоптимистичный прогноз относительно избрания президентом Байдена, который, на наш взгляд, все-таки состоялось. Огромное спасибо, дико интересно. Смотрите телеканал АТР. Обязательно, но не без вашей помощи. Пожалуйста, заходите на сайт patreon.com, подписывайтесь на Patreon телеканала АТР, становитесь соратниками в этой борьбе против русского мира, в этой борьбе мы, крымские татары, можем либо победить, либо погибнуть. Это все очень серьезно. Смотрите АТР. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу